Здравствуй, миленький. Меня зовут Халима Шакировна Искандерова. Мне 84 года. Я работаю в Камаловском театре с 1963 года, с августа месяца. Я родилась в Ташкенте. Выросла, город Фрунзе был, Бишкек. Что интересно, вы знаете, вот как судьба. У нас во Фрунзе, в соседнем доме жили актеры русского театра Крупской. Они со своими детьми на террасе, в Средней Азии, знаете, дома и террасы, потому что ставили разные сказки, развлекали детей. А мне какие-то крылышки прилепили, я была самая младшая, и меня кто-то, как ангела какой-то, чей-то папа, меня по террасе, и я это запомнила. А потом во 2 классе на тот же самый Крамер, актер, пригласил нас в свой драм-кружок во Дворец пионеров. И вот там я закончила школу, уже это у нас называлось студия. И вот после студии меня и Калистратову взяли в театр актрисы. Вот так у меня началось. 18 лет я уже начала работать. Все. И вот когда я уже с русским театром была на экскурсии в Киеве, гастроли были по Украине, экскурсовод сказала: вот вы знаете, вот это эти золотые ворота никогда не переступала нога татарина. Я сделала шаг, наступила, сказала: вот и переступила. Понимаете? Вот я поняла, что я почему-то чужая среди них, что я не друг. Вы понимаете, не переступала нога татарина. Я шагнула, сказала: вот и переступила. И вот тут я проснулась, что я, оказывается, не как все, я, оказывается, татарка. Вот и после этого уже московские друзья мне рекомендовали. Вот так я попала в Казань, приехала и в Камаловском театре работаю. Уже 62-й сезон. Қашан болса да жылағаныңыз бар ма? Нешегенде жылағаныңыз бар ма? Кішілерінің бірер қойғысын, фажиғасын ешітіп, жүрегі кізәрді. Ей, кіші қойғысы міне әлі мұнда. Өзімнікі жетерлік. У нас все цеха любят свою работу. Опа! И любят свое дело. Это профессионализм театра. Искать профессионалов во всем, в мелочи. Самое главное — акустика. Большой зал, маленький зал. Но если акустика, вот секрет актера даже хороший, но нужен посыл голоса. Кричать не надо, но надо уметь посылать. Вот для этого нужна дыхалка. Вот это называется, чтобы был посыл. Для актера это самое главное. Вот тогда он воспринимается зрителем очень легко, без натяжки слушает он его. Сіз тағын береді? Соңғы тапқыр кесетем. Әгер тағын шушы отделениеға кірсәгіз? Кетем, доктор. Кетем. Ятығыз орныңызға. Балам болмайды. Болмаса сіз тау бермекші боласыз мәлі. Соны юатырға керек бетінде кішіні. Ятырға. Ятығыз орныңызға. Театр — это больше, чем жизнь. Вы знаете, жизнь, она идет так, как она складывается. А в театре можно быть в другом мире, в другом государстве.
Вы знаете, сцена, вот эта сцена, она и есть душа. Вот ты выходишь, вы знаете, сцена, она живая. Ах, Егет, он ведь любит. И вот что-то вот обволакивает. И вот даже у нас билетерша одна есть, Расима, и как-то после спектакля она сказала: Халима апа, вот в этой роли вас просто хочется убить. И в то же время я играла, знаете, палатную врач Анилар Ханбебиляр, матери и дочки. И вы знаете, в электричке меня принимали не как актрису, а просто как врача. И спрашивали советы. Вот. Так что и отказываться невозможно, потому что зритель очень доверяет. Тынычландыңызмы? Әйінді мені тыңлағыз. Алқаларыңызны, yüzüklәрегезне киегез әле. Менә шулай. Әйінді менә булай. Кем сезгә әйткәндер артык бала бар дип мин белмим. Әмма булган очракта да булай гына. Җиңел генә эшләнми ул бала бит. Адәм баласы. Монда итәк астыннан гына алыш биреш итәргә Сорочи базары түгел бит. Әйттеләр. Мөмкин диделәр. Менә кем әйткән, менә шул килеп, безне өйрәтсен әле ничек эшләнә икән ул. Менә мин сезгә әйтәм. Әгәр бала сезгә бирелгән очракта да, аның сезнең бала түгеллеген ирегез белергә тиеш. Юк. Ул белергә тиеш түгел. Ул риза булмаячак. Вот сейчас он дали роль. Вы понимаете, 84 года. Я так рада, я так счастлива. Это... У нас был спектакль «Аникильда». Приехала мама. И вот там народный артист СССР играл очень злого, недоброго одного из сыновей. И он этому брату-инвалиду говорил: знаешь, ну нет справедливости на свете. Ты не надейся, ее нет и не будет. И вдруг, когда он сказал «нет справедливости и не будет», мальчишка один вскочил, подбежал к Бектимирову и плюнул ему в лицо. Ну как зритель хлопал. Вы понимаете? Вот тебе, пожалуйста. Вот ребенок знает, что есть справедливость. Вот ради этого театр должен жить. А люди, они разные. Вы знаете, люблю детей, взрослых не люблю. Потому что взрослые, они очень спокойно предают. А ребенок нет. Вот вся моя логика.